veleni che la salute trebui sia poi propaganda. Ac, i fili arsaias, pratiuzza zerbi, esti sa blaga prisna slavutet, dal женати пожертвовать подчас, без страха, без сожаления, честью своею. Что за слезы? Клянутая речь любовью, солнце твое развращенное, клянешь его, не сделай мне зрение, Елена! С глаз моих. Засверкали, уста исказились, щеки поблекли, от уродения нечистого исчезла краса твоя. Духи тьмы, тобою владей, науки в грозном величии на крыльях адских сам сатана парит над тобою. Смирись пред Божьим послом, предайся мне Эвич,
опять со мной, как тень, преследуешь меня. Лишь его блесны, царевич, я послал к вам гордою красавицей Мариной. Мариной! Послушной, нежной дочерью мне небом врученной. Она умоляла сказать вам, что много насмешек злобных пришлось перенести, что вас она любит, что будет папа. Если ты не лжешь, если не сам сатана, шепчите эти чудесные, вознесу ее талу пред всею русской землей, возведу ее с собою на царский престол, ослеплю ее красою православную. Злой демон, ты как тать ночной забрался мне в душу, ты вырвал из груди моей признание. Ты о любви моей не лгал, ал, я лгал, и перед тобой, царевич, да по тебе одно. О судьбе твоей завидной в ночной тиши мечтает. О, если б ты любил ее, если бы знал ее терзанья, гордых панов насмешки, зависти жен лицемерных, пошлые сплетни, бредни пустые, я на поцелуях строя оскорблений невыносимых. О, ты не отвергуй тогда мольбы моей скромной манипулей. Ложью не назвал бы муку бедной Марии. Довольно! Слишком много упрёка, слишком много скрывал я от людей свое счастье. Я за Марию грудью стану. Я допрошу панов надменных, коварство жен и бесстыдных разрушу. Я осмею и жалкую злобу пред целой толпою бездушных коленок открою любви бесконечной Марине. Я брошусь к ногам ее, умоляя не отвергать пылкой страсти моей. Быть мне женою, царицею, другом. Чувствуй, святой Кати, ты, отвлекшийся от мира, проклятью предавший всей радости жизни, мастер великий в любовном искусстве, заклинайся всей силой клятвы, всей силой жажды блаженства небесного. Веди меня к ней, о, дай увидеть ее, дай сказать о любви моей, о страданиях моих, и нет той цены, что смутило меня. Смиренный грешный богомолец за ближних своих, а страшно мне последнего суда, о грозной каре Господней, грядущей в тот день, всечасно помышляющий труп, давно отживший хладный камень, может ли желать сокровищ жизни? Но если Дмитрий внушением Божьим не отвергнет желаний смиренных, не покидать его как свиха, следить за каждым шагом его и мыслью, речь я прогать его. Да, я не раз
тобой, только дай мне увидеть Марину мою, обнять ее. Царевич, стройся, что с тобой? Тебя застанет здесь толпа, вернусь по граду. Уйди, царевич, подаю, уйди. Сбрычись на чёрном осаду, помнишь, и чек, и помнишь, царевич, ты побудешь себя, ты выдашь Марину, уйди скорее.